Житель Подмосковья сломал гортань из-за чихания внутрь себя. Его срочно доставили на скорой в Пушкинскую больницу. Врачам он рассказал, что чихнул, зажав нос пальцами. Поэтому так не делайте, когда вы так вот чихаете с закрытым носом. Есть вероятность, что может случиться что-то подобное. После того, как он так чихнул, он услышал хруст в горле. Короче, в конечном итоге медики диагностировали перелом хрящевой части и эмфизему. Чтобы быть в курсе новостей, вот канал заходите, новости каждый день.